Світових зірок спорту можна буде побачити не лише на матчах Євро 2012 але й перед кожною грою професійна команда під назвою Укрфрістайл виступатиме у Львові та у Києві перед початком матчів. Що ж означає футбольний фристайл Та як виглядають базові трюки? Нам продемонстрували самі спортсмени. Это связка трюка, которую я придумал сам. Сложность заключается в том, что получается из одного трюка я перехожу в другой. Удержание на плече. Без спорту виртуоза команды «Укрфристайл» своего життя не уявляют. Хоча 10 лет назад и сами впервые узнали про этот уникальный вид спорта. В начале 20 века был известный такой исполнитель цирковой Доминика Ростелли, а в середине 20 века Фрэнсис Бан. Вот, и как раз в их видео, уже многие, я многие из них видел на YouTube, там как раз все эти многие трюки базовые, они уже тогда выполняли. А именно сам фристайл в, том виде, который мы знаем его сейчас, он как бы начал свое развитие в 2002 году. Опановывать футбольный фристайл спортсмены начали с основных трюков. Первый трюк называется, наверное, самый известный, называется «Вокруг света». Вот несколько, несколько его вариантов. Надо обвести ногу вокруг мяча. Все очень просто звучит, но следующий трюк называется «Кроссовер». Нужно дарить мяч в прыжке, скрести ноги. Есть несколько вариаций, вариантов. есть такая дисциплина «Апер», И один из основных трюков – это вот, ложить мяч на весок. Трюка с футбольным мячом выполняют даже сидячи. Я сейчас просто покажу продемонстрирую чеканку сидя, набивание. Основа ситинга – это ровное набивание. Тут мяч не ходил там по сторонам, а вот просто сделай. Потом обеими, ногами на весу. Потом можно одну вытягивать, потом и Наиболее у этом спорте одиночные выступы, але на найпрестижніший чемпіонат чемпионат команду запросили у полном складі. Мы получили уже официальное приглашение от организаторов чемпионата мира в Праге. Мы туда едем всем составом выступать, участвовать. Вот и кроме этого Леша из нашей команды он попал в топ 16 чемпионата Европы по футбольному фристайлу, который пройдет в октябре. Досягнувши міжнародної слави, спортсмени носа не задирають. Тренуються просто у київських парках, а охочих запрошують на навчання. Цієї осені команда відкриває власну школу футбольного фрістайлу, щоб тренувати нових зірок українського спорту.